Таши делек, гондо делек. Значит, вначале я скажу мантру Манджугоши, Бодхисаттвы мудрости. Он покровитель всех, стремящихся к знаниям. Лама, Джамби, Янг, Чак, Селло. И до этого, значит, я проходила суффиксы, два вторых суффикса, префиксы. Префиксы — это впереди стоящий, потом точки. Точки — это было завершающее слово. Да, это был как завершающее слово или заключающее слово. Так, и все. Сейчас я это все повторю. Значит, суффиксы. Суффиксов 10. Они стоят после коренного слова, после коренной буквы. Коренная буква в основном это та, которая имеет надписные и подписные. Это кику, шапкю, дренпо, наро и ята, рата, лата, вазур. И надписные буквы ла, ра, ла, са. Так, значит, 10 суффиксов. Так, первое. 10 суффиксов. Первое это был га. Так, следующее на, потом шла да, дальше шла ма. Потом ва. Потом, по-моему, вама, да? Так, оказывается, не помню. Гана, да. Тут было не ма, а на. Вама. Так, потом было а. Ра. Ва. И ца. Так, все вошло, да? Гана, дана, вама, а, ра, ла, ца. Так, всего 10. Значит, это суффиксы. Так, куда написать суффиксы? Так, не совсем понятно. Суффиксы сюда напишу мелко. Суффиксы. Так, они чаще не так, еле произносимы или непроизносимы. Так, дальше суффиксы, потом идут два вторых суффикса. Это да и ца. Да и ца, они произносятся, значит, да, надо козу отвести к перевалу. Значит, это он идет после на, ра, ла. Потому что ра это коза на тибетском, ла это перевал. Так, и я напишу это так. На. Так,
Тут я напишу второй суффикс. Вообще, конечно, лучше без надписей сбоку написать, но они просто не входят. Так, дальше са. Са это земля. Я запомнила, вот тут вот это было сложнее. Га, на, вама. То есть я запомнила, и потом я уже вспоминаю ассоциативный ряд. Флажки. Я флажки возьму из коробки и повешу их с мамой. Получается га. Так, чуть это я ниже. Га. На. Га, на, ва, ма. Вама. И получается так, что вторые суффиксы, они не произносятся. Так. Суффикс «да», он не произносится, и в современном языке он практически уже не употребляется. И получается в современном языке он уже не употребляется. Там еще уже точки идут. Там был пример, что он опускается, и получается сразу идет точка. Так. И суффикс, второй суффикс «да» используется в таких случаях, как, сейчас я вспомню, уходил, превратись полностью. То есть я уходил с того места, где пас козу, пришел вот на это место, на новое, с козой к перевалу, там она наелась сочной, вкусной зеленой травы. И я ей говорю, превратись, в такую большую, толстую, красивую козу. Она превратилась, но не полностью. Я ей говорю, полностью. Вот я так запомнила. И получилось, что в первом случае уходил глагол прошедшего времени. Второй случай, превратись в глагол с повелительным наклонением. И третий случай полностью в неопределенных случаях. Так, значит, это я тут писать не буду. И дальше, что мы нашли? Префиксы. Префиксов их было 5. Это гана, да, ма, а. Так, префиксы были здесь, вот здесь вот, получается, перед. Они как впереди стоящие. Так, и получается, я их так напишу. Значит, га,
А. И префиксы здесь напишем. Префиксы. Угу. Так, дальше потом шло. Значит, так, префиксы, суффиксы, второй суффикс, точки. Точки. Так, они назывались точки, либо заключающий помощник. Да, я вспомнила, заключающий помощник. Так, наверное, как лучше, даже не знаю, как лучше, заключающий помощник. Правильно назвать, да, помощник, а точки уже в скобке. Ну, пусть будет так. А точки, заключающий помощник. Я обратила внимание, что точки полностью суффиксы. Они отсюда берут суффиксы, плюс еще добавляется там еще одна точка, это ту. То есть не ту, а то. То есть у точек у всех на ро. Надписная на ро. И значит я просто переписываю то, что у меня здесь есть. Га. Так, то есть не га, а го. Так, но. До. Но. Так, во. Дальше. Мо. О. Ро. Во. Так, со. Так, сейчас только до меня. Сейчас я только подумала, что так было бы удобно, по-другому. Так, точки, заключающий помощник. Есть ли место? Сейчас я это стиру. Так, почему я это сделала? Потому что так будет там более логично. Второй суффикс. Точка идет после. Сейчас я думаю как раз. Она идет после суффикса, получается вот сразу так. Так, значит, надо подумать на это.
Значит, точки идут после го идет после га, все остальные тоже, только такая точка, как то, она идет после да. Она идет после второго суффикса да. Так, логически сложно так это будет написать. Так, то идет после второго суффикса да. И как мне, так, как мне это сюда написать? То идет после второго суффикса да. Так, что-то с алгоритмом. Алгоритм нужно еще продумать, потому что здесь как раз случилась вот такая вот логическая нестыковка. Так, ну, я поняла, что здесь уже надо везде написать нулем. Значит, это точки. Так, заключающий помощник точки. Так, я могу пока на словах сказать, да? Так, значит, вот это суффиксы, префиксы. Тут еще корневая ведь, еще корневая. Надо было эту тоже стереть и тут написать корневая. Так, тут корневая буква. Так, а тут уже префиксы идут. Так. Префиксы были. Га. Да. То. Гана. Да. Ма. А. Так, это префиксы. Здесь напишу уже. Так. Значит, вначале идет префикс, потом идет корневая, потом суффиксы. Второй суффикс идет после га, на, после суффиксов га, на, ца, ва, ма. Это второй суффикс са.
второй суффикс «да» идет после суффикса «на», «ра» и «ла». Так, дальше после второго суффикса идет «то». «То» идет после второго суффикса вот «да», «да». Так, как его туда вписать? Мгм. Второй суффикс. Точки. Потом идут точки, заключающие помощники. И они идут так. Значит, точка «то» идет после второго суффикса «да». В современном языке он уже практически не используется, опускается. Она идет, если нет окончания, то есть если нет суффикса, и она слипается. И если она слипается сразу, без цек, без вот такой цек, идет сразу в корневой слипается, тогда его используют в прозе. А если между ними, между корневой и точкой А есть цек, его используют в поэзии для того, чтобы сохранился такой стихотворный размер. Так, что мне еще сказать про точки? Все остальные идут уже после тех, которые как сами они называются. То есть «са», «со» идет после «са», «но» идет после «на» и так далее. Вот приблизительно такой алгоритм, надо его еще продумать, и чтобы больше сюда вписать элементов. Ну, приблизительно так. И сейчас я это проверю. Точно ли я помню? И пробежимся по тому, что было уже опущено. Так, что я опустила, да? Значит, 10 суффиксов. Гана, дана, ва, ма, ра, ла, ца. Угу. Только эти 10 согласных могут следовать после коренной, произносимой согласной в тибетском слоге. Они могут быть слегка произносимы, но чаще беззвучны. Тем не менее, их присутствие влияет на произношение гласных. Дальше два вторых суффикса – это «да» и «ца». «Да» следует после суффиксов «на», «ра», «ла», «ца» после суффиксов «га», «на», «ва», «ма». Значит, два вторых суффикса – единственные буквы, которые могут следовать за одним из первых суффиксов. Так, что еще? Да, вот второй суффикс редко употребляется в современном языке. Ага, и употребляется в глаголах прошедшего времени уходил, в глаголах повелительного наклонения превратись, в некоторых неопределенных случаях. Так, приставки, префиксы гана, да, ма, ла. Гана, да, ма, а. Угу, тоже правильно. Только эти 5 букв могут предшествовать коренным произносимым согласным. За исключением редких случаев приставки не произносятся. Так, и теперь точки.
точки, гана, гоно, доно, во, во, о, ро, ло, цо, ро. Точки, также называемый заканчивающее слово или заключающий помощник. После второго суффикса «да» используется «то». После слова без суффикса «о» остальные присоединяются в соответствии с окончанием слова. Так, вот тут есть примеры. Тут как раз был пример, когда, так как второй суффикс «да», он опускается, то его используют без нее. То есть это нужно знать слова, потому что когда опускается второй суффикс «да», первый суффикс «на», он остается. Надо понимать, что после него идет не «но», а именно «то». Это надо уже, наверное, знать. Ну, на этом все. Этот алгоритм надо еще проработать. Здесь есть, как мне кажется, есть какие-то вот места, над которыми надо еще подумать и поразмыслить. Тугжиче Джалбянг.